Ребятки, приветствую вас всех на своем канале Амадея Таро. С вами Вероника, и сегодня у нас будет, возможно, для кого-то долгожданный расклад, а кому-то, возможно, и нет. Короче говоря, глядим на наших недоброжелателей. Планировала давно, да, еще после полнолуния сделать видео, и как-то вот до него никак не добралась, но, видимо, на то есть причины, потому как по лично моим радарам могу сказать, что ребята, они, знаете, как они, эти недоброжелатели-то наши, я гляжу, они разгон набирают, понимаете, вместо того, чтобы, подумать, остановиться, они наоборот себя еще в большие обороты кармические затаскивают. Но это их проблема. В общем, мы сейчас посмотрим вот чего на них. Посмотрим, кто этот человек, да, для того, чтобы вы понимали, ваше, не ваше. Буквально вкратце. Потом поглядим ситуацию, что с этим человеком произошло после полнолуния, которое было у нас 30 ноября. То есть, как там легли ваши ритуалы, что после ваших ритуалов получил человек. Что он за эти 2 недели там, может быть, осознал. Ну, а потом поглядим, что он сделал вам на уже новолуние, которое было 14 числа вот у нас. То есть, осознал ли, как раз мы посмотрим. И что ему в итоге прилетает после ваших чисток, кто, возможно, делал, да. Ну, короче говоря, после новолуния, что его ожидает, с чем он по итогу остается у нас до следующего полнолуния. Но учтите, что после этого Йоля их жестко переколбасит, конечно, поэтому советую вам на Йоль, конечно, провести обряды и серьезные. То есть чистка с братом обязательно. Защиты выставлять тоже туда же можно. Ну, короче говоря, дни будут очень сильные. И особенно 21-22 числа. Поэтому будьте начеку, как говорится. Ну и сейчас поглядим, а чем же нас повеселят да порадуют наши вражинки. Итак, первый вариант белый, второй зеленый сегодня, третий голубой. Вы пока загадываете, выбирайте. Не знаю, что-то настроение отличное чувствую, ща буду ржать просто, Там, видимо, нормально так Санта-Барбара да поднакрутила определенных личностей. Глядите, по предварительному, что сказать хочу. Как чья-то из вас враженка прибухивает и только там в своих иллюзиях, видимо, знаете, как вырисовывает картины того, что он хоть чего-то дозначит. Ну и параллельно с этим, по рабочим моментам его могут, знаете, как вот, казалось бы, единомышленники, а нет, прессуют люди его. Так, не глядела, что тут даже, не подсматривала. Так, некоторые враги хотят власти, делают ритуалы какие-то, видимо, да, власть теряют. Кто-то из них даже радуется. Посмотрим, чему там они радуются. На этой колоде посмотрю, может быть, буду что-то подглядывать, может, нет. И некоторые из них на свои работы одевают, непрогляды, мороки.
Такое что-то. Или, по крайней мере, пытаются это делать. Так, я, наверное, вот эту колоду уберу сюда. Итак, ребятки, первый вариант у нас сегодня белые камушки. Давайте сейчас прошерстим вдоль и впоперек, что же там во вражеском стане происходит. Семерка жезлов, ага, все пытаются доказать, что они у нас во главе вселенной стоят, и весь мир вращается только вокруг их личности. Приходится человеку отстаивать, знаете, свои позиции помимо этого. Если раньше все давалось легко, сейчас не просто с натягом, а с каждым днем все хуже, хуже и хуже. Итак, давайте посмотрим характеристику вашей вражины. Прям слово-то какое. Вот прям что-то хочется его сегодня сказать. Что там за человек? Чтобы вы понимали вообще, ваш это вариант или же вам мимо. Слушайте, у этого человека накрылись его какие-то планы, перспективы, ожидания. Тут эту персону кто-то предал. Короче, у него были планы, надежды. Понимаете, здесь не только рабочие. Кроме рабочих моментов, здесь еще личное. Кто-то ему, кому-то ваша вражина доверилась, а этот человек так взял и сделал то же самое, что этот человек сделал когда-то по отношению к вам. Вот такая характеристика. Дальше, человека не хочу копать, смысла нет. Нам интересно поглядеть, а что там было. Так, посмотрим. Полнолуние. Прошлое полнолуние. Как бы так лучше? Сейчас, секунду, я подумаю. Вот хочется взять веретника. Давайте посмотрим, что этот человек делал вам на полнолуние прошлое. Вот что делал. И так, чтобы долго не задерживаться. Хотя, сейчас посмотрим. Что он вам делал? Он вам. Да он вам, я же говорю. Да что ж такое-то? Так, здесь опять перехлёст, идет созвучие. Задаю четкий вопрос, что он вам делал. А показывает, как то, что у него происходит. Короче, видать, оно уже отразилось на вас. Возможно, защиты стоят зеркальные. И это, знаете, не сколько наносные, сколько природные ваши. Короче говоря, давайте так. Что делал? Вашу новую жизнь хотел закрыть. Чтобы вы приняли какое-то решение. Какое решение он хотел от вас? Хотел, возможно, чтобы вы вышли с ним на контакт. Этот человек, то есть это вызовы, всякая вот это, да, белиберда. Угу. Волю вам хотел сломить. И хотел от вас известия получить. Возможно, всунуть нос в ваши дела. Поняли? То есть, короче говоря, я тебе там гадости делаю, но ты давай ко мне сам приди, сейчас я помогичу и расскажи, что у тебя там, чтобы я еще больше завистью укрылся. Но понимаете как? Он-то хотел, чтобы ваша новая жизнь прекратилась. У вас планы, проекты, у вас устремления, а ему это, видать, не нравится. Возможно, вас просматривает и понимает, что, блин, короче, да, зависть. Зависть к тому, что у него этого нет. И тут смотрите, как интересно показывают. То, что вам делал, да, возможно, еще до полнолуния. И его характеристика, в которой уже сейчас отыгрывается, что все, что он вам делал, ему уже вернулось к полнолунию. А он продолжал это же делать.
Интересно так, то есть, знаете, как, ну, человека бьет сразу же, тут же карма прилетает. Хорошо, хорошо, сделал он это вам на полнолуние, да? Сделал. Сделал на полнолуние. И чего он хотел еще добиться? Давайте все-таки хочу я посмотреть на вот этой колоде. Нет, не на этой, вот этого хочу. Чего он добивался? Давайте посмотрим, что делал. Да, возможно, по ритуалике сейчас уточним. И чего добивался своими ритуалами. Да, ну да, хотел вас в состояние жертвы поставить, на выбор вас поставить, чтобы вы метались, короче, из стороны в сторону, а не предпринимали каких-либо действий по, ну, дальнейшему вашему продвижению. Здесь, знаете, больше еще похоже, короче говоря, чтобы у вас было закрытие дорог, не могли двигаться вперед. Естественно, тут автоматически подтягивается падение по финансам, провал. Но больше здесь, понимаете, человека, вот я же сказала, хочется ему узнать, как вы живете. Этот человек хочет докопаться до тех знаний, которые даны вам и даны за пределами вашего дома. То есть это те знания, которые вы получаете на местах силы от предков духа вашего рода и на кладбище. Ну, короче, места силы это тоже кладбище. Вот чего этому человеку нужно было. А хотел, чтобы вы выбирали что? Здесь, знаете, как, чтобы вы в старом оставались, а не шли в новое, не шли в зарабатывание денег, в продвижение своей карьеры. Тоже больное создание, свечами работало. Денежный канал точно вам перекрывало. Если у вас в период полнолуния был момент, когда у вас убыли деньги, то вот эта персона повлияла. А если же у кого-то из вас были намеки, что как бы воздействие есть, вы понимали, но что-то вы там почистили, подработали или еще какие-то моменты, и вам привалило бабло, так вот, знаете, что на вас стоят классная защита, зеркалки, отводы, и еще много чего там. Секунду. И знаете как? Получается, что оно мгновенно от вас отзеркалилось. Этот негатив ушел к вот этой персоне, вашему недоброжелателю, а вам наоборот деньги пошли. То есть Вселенная смотрит: так, ты хочешь забрать у человека неправомерно. Ну попробуй сам теперь эту ситуацию проработать, ну а этому этот сидит, никому говна не делает, ну то бишь вы. А на тебе сюрпризиков. То есть, а к вам, наоборот, денежка могла прийти. То есть, здесь смотрите сами по себе. Естественно, в зависимости от того, как у вас проигралось с деньгами, либо они убывали, либо прибывали, можете отследить, в каком состоянии ваши защиты находятся. То есть, в каком состоянии сейчас вообще вы в пространстве. Так, что делал? Свечами работал. За пределами, тоже на местах силы, работал. Жертвоприношение, договора пытался заключить. А ну-ка интересно, и что там с договорами, если заключал? Да, по договорам трындец, ничего он не заключил ни с кем. Отлично. Так, слушайте, расклад, короче, идет потоком. Я же сказала, у меня сегодня настроение просто бомбей, и, меня на ха-ха пробивает. Вот почему-то хочется, вот знаете, поржать.
Так, все-таки мне еще интересно, что же здесь по знаниям, да? Дары судьбы, короче, я же сказала, ваши знания, ваши, короче, все плюшки от Вселенной, то есть вы, значит, отрабатывали. Пришло время вам получать то, что вы заработали, ваше по праву. А оно собралось это все забрать. А сейчас. Держи. Карманы шире. Итак, вот мы увидели картину маслом. Трудился человечек, изо всех сил работал. Ребят, ну, согласитесь, это тоже труд, да? Это нужно выехать, подготовиться, зачитать, принести дары, переговорить, попытаться договора заключить. Ну, трудился. Не то слово труженик, блядь. Эх, мат это плохо. Я знаю, что мат не привносит никакой возвышенности в мое пространство, но я иногда просто не могу донести крик души своей, что ли. Ну, вы поняли меня. Итак, смотрим. Вот человечек это все сделал. И как он прожил эти 2 недели? Что ему после вашего ритуала, вот вы тоже ж ритуалили, да, вы что-то делали. Вот что у него там случилось? Ага. Ну вот, пожалуйста, тяжело уже куда-то передвигаться. То есть, если были поездки какие-то, вот знаете, планировал, тяжело, сборы идут. Возможно, денег не хватает, еще какие-то ситуации встряют, знаете, как палки в колеса. Но здесь еще, что первое мне пришло, человеку тяжело найти общий язык с темными и с белыми, держать внутренний баланс, быть в балансе, возможно, нервничает, возможно, там на других кидается, знаете, как вроде бы все нормально, оно тут улыбается, потом хопа, оно окрысилось на кого-то. Ну, создание, да, давайте так будем говорить, создание. Как 2 недели у него прошли? Тяжело двигаться в любовные отношения. Помните, кто-то доверие его предал? Тяжелые отношения в партнерстве. Угу. Да, здесь именно в партнерстве, потому что с домом связано. Опа! 15-й аркан с тузом пентаклей, да с 2 кубков. Ну, здесь джекпот. Ваш недоброжелатель просто, вот знаете, видимо, долго пытался улизнуть от отработки, и теперь его накрыло с разных фронтов. Дом, отношения, деньги, внутренний баланс. То есть по 4 стихиям его теперь укатывают просто. Здесь человек ведет разгульный образ жизни. В доме посиделки, гулянки, бухалки, короче. Это еще приводит, знаете, к чему? К тому, что у человека просто начинается вот как от наркоты зависимость от денег. И причем, знаете, он хочет, чтобы эти деньги ему легко доставались, легко приходили. Также здесь обращение к темным, за тем, чтобы, ну, возможно, себе пути дороги открывал. Но здесь не открытие путей дорог. Здесь знаете, что идет? Мне нужно бабло. А на такие же энергии, ну, как бы не притянутся нормальные. Не, я понимаю, сходить, допустим, на кладбище, посотрудничать с темными, да, для того, чтобы вам открылись пути дороги. Соответственно, но там же нужно прикладывать еще уйму усилий, понимаете, для вот этого туза пентаклей, для наполненности. А здесь человек очень тяжело, вот в доме какая-то тяжесть, видимо, с предательством, из-за этого побухивает. Вот, при этом на него темные очень давят, потому что, ну, движение просто
на дестабилизацию личности. То есть, короче говоря, плавно и уверенно съезжает крыша. Темные начинают сжирать за его пороки. Ну, знаете, ко дну его, короче, придавливать, чтобы человек наконец-то начал всплывать. Здесь были надежды на то, что в любовной сфере будет все, короче, классно. Вот я встретила любовь всей своей жизни. А оказалось, что, извините меня, фиг вам. Отношения даны для отработки, для кармы. То есть, короче говоря, прислали, видимо, человека, такого же ненадежного, как ваш недоброжелатель, ну, вот каким он был для вас. То есть плевал он на вас, предавал ваше доверие, понимаете, возможно, вы там дружили, да, раньше. Не обязательно, что это будет там ваш бывший партнер, хотя может и такое быть, понимаете, тут глядите сами. И теперь привели к нему человека, да, партнера, именно здесь партнерство. Любовная сфера и через дом. И, видимо, думал человек, что опа, и там подосрал, и у вас ваше уворовал, и еще и в жизни мне любовь привалила. А вот хрен тебе, милый друг. Вот. И здесь жестко, понимаете? Я же говорю, с разных сфер, по 4 стихиям. Деньги, разборки, внутренние противоречия. Тут бухло, эмоции давят. Дьявол, короче, говорит: привет. И еще 3 карты. Здесь только по этим сколько информации за вашего недоброжелателя. А все, короче, иллюзии повалились по поводу его надежд, что будет стабильность, наверное, в отношениях с кем-то. Короче, тут крах пошел. Договора с дьяволом, с темными не состоялись. Да, этот человек считал, что его вот эти отношения, его партнер, это дар судьбы. То, что, видимо, с вас пытался перетянуть, да еще и деньги. То есть партнер, видимо, знаете, как при деньгах, а этому человеку это очень важно, чтобы партнер был при бабле. И, естественно, ну, здесь потребитель, ваш недоброжелатель такой потребитель, короче говоря. Возможно, еще здесь тяжелые какие-то моменты, либо с родственниками, которые уже там бабушки, прабабушки, возможно, болеют, что-то вот тяжесть какая-то, плюс воспоминания о прошлом. Может, вообще уже расстались люди, да? Ага, да, здесь человек встретил, понимаете, ну здесь, извините меня, идет, что ваш недоброжелатель это женщина. По менталу у вас с ней идут войны. Показывают королем жезлов. Но здесь, ну хоть убейте, но здесь бабские энергии. Знаете, такая мужик в юбке, короче говоря. Да, здесь вот из прошлого. Видимо, уже расстались с этим человеком, предал ее доверие. Он. Воспоминания о том, как вроде бы все было хорошо, а не получилось. А этот король по дьяволу к ней. И сама она это притянула, неслась на всех парах навстречу, глухой стене, знаете, чтобы с большей скоростью в нее въехать. Тут, знаете, тут человек из прошлого, давний ее возлюбленный, задел ее чувства. Или есть еще такой момент, что этот человек, вот этого партнера, она когда-то обидела, сейчас, ну, круг прошел по всей оси, этот человек возвращается в ее жизнь и ей устраивает нахлобучку. И этот король под сущностями.
То есть он сам может быть на приворотах, окормах, знаете, на лярвах на каких-то. Обжорство какое-то может быть у него, такое что-то. Тяжело познания идут в магии, что касательно взаимодействия с темными у человека. Да, здесь какой-то кармический партнер к ней вернулся, ну, должна отработать, короче говоря. И спровоцировала на эту ситуацию именно тем, как поступила по отношению к вам. Именно в этом контексте я смотрю. Что запустилось в жизни человека именно после того, когда он на вас сделал деструктив. На финансовых каналах вашего недоброжелателя тоже есть каналы откачки. Каналы откачки. Видимо, думает, что вы делаете или что. Да, здесь из-за лицемерия, лицемерная личность в ее пространстве просто откачивает ее бабло теперь. Не, ну она у вас хотела взять, да. Ну, теперь держи, унеси. Так вот, в таких энергиях ваш недоброжелатель 2 недели находился. Вот случилось новолуние, да? Случилось новолуние у нас. И смотрим. Сейчас я перетасую вот эту колоду. Вы на новолуние, естественно, что-то, да, предпринимали. Но мы сейчас посмотрим, что по новолунию. Какую же взять? Вот эту все-таки хочу. Вот человек, ну, сделал ли выводы, да, что на новолуние уже вас трогать, ну, как бы не нужно, пора остановиться. Вот что делал по отношению к вам? Ну, и новолуние выпадает, магия кукол. Ну, здесь в самом таком, вольтовая магия, на фотографию могли что-то делать, нашептывать что-то. Я сейчас еще уточню эту карту. На новолуние. Что лично вам этот человек? Я же сказала, ну, заговоры читал. Ну, говорю и потом, да, ритуалил. Заговоры читал. На что ритуал? Вашу силу хотел забрать. Ваше познание, вашу интуицию, вашу связь с родом, ваши магические способности. Ну, то есть, хотя секунду. Человек хотел вас ввести в страх и манипулировать вами, знаете, как чтобы вы находились в гипнозе под собственными страхами. И за счет этого сливали свой дар, сливали свой потенциал. То есть человека вообще жизнь ничему не учит. У тебя и так проблем дохренище. Может, ты бы там что-то порешал? Нет. А зачем? Мы же просто злимся и кого-то виним. Мы себя не виним в то, что мы дохрена хотим. Исцелиться хотел, и чтобы все его враги пали. Видимо, этот человек думает, что и вы его враг. Вот. Вот что делал на новолуние. Человек здесь, его можно пожалеть, у него жесткая отработка, он много чего не видит, как доподлинно есть в этом мире, пространстве. И у него, знаете, такая вот карма, если хотите, за весь род. Постоянно вот в этом круге сансары, вот как белочка, знаете, сделал шкоду, получил по голове. Вроде бы поднялся, опять обосрался, получи по голове. Поднялся, обосрался, получи по голове. И вот оно так
Бегает, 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 жизнь вся проходит, а оно так и бегает, короче. Здесь человек, ваш недоброжелатель, получает приговор от высших сил через чувства. Его заставили влюбиться, почувствовать, помечтать о том, что он теперь счастлив. И это резко обломили. Против кого-то еще воюет, против тех, кто его обманул. Да, там несколько личностей, против кого ваш недоброжелатель воюет, видимо, в свое пространство и притягивает вот эти войны. Короче говоря, пока не научится человек понимать, ну как, смысл, я не знаю, как вообще, наверное, понимать этот мир, вот у него и будут вот на голову ему сыпаться всякие недоброжелатели, и он будет в этой борьбе постоянно завязан, пока не очнется и не поймет, что можно жить по-другому. Итак, и да, сегодня расклад будет длительным и томным. Давайте посмотрим, что же теперь после ваших ритуалов на новолуние, прошу прощения, ожидает вашего недоброжелателя. Что вы делали? Что он сделал, мы уже поняли, в принципе, ход его мыслей. От вас отцепляться он не собирается. Понятно. Башка у него просто, ну, как друшлаг, болит. Мороки, все дела. Грусть, печаль, тоска нас, блядь, съедает. Мы все свои шансы проебываем. Упускаем, пардон. Упускаем. Надо найти, короче, вот этот звук пи, которым прикрывают на передачах матюки, и вставлять в свое видео. Но я, наверное, задолбусь это делать. Так, посмотрим, давайте-ка, что же его ожидает до следующего полнолуния. Еще посмотрим, что после июля прилетит этим ребяткам. Смотрим, полнолуние у нас будет 30 декабря, то бишь вот до Нового года. Магичить будет, чтобы победы в его жизни ворвались, чтобы новизна появилась, возможно, новые проекты, новые пути, подходы к достижению желаемого, то есть к получению денег и вообще к достижению того, что он хочет. В дело с любовью вкладывается, но дело в том, что параллельно с этим закрываются его способности, как мага, практика. Если заказывает, интуиция вообще валится у человека. Но очень хочется этой победы и магичит на это. О, как даже, да? Ну что, деньгами тут не пахнет. Я вам хочу сказать, что будет магичить, будет манипулировать, и за счет этого останавливается духовный рост этого человека. Да, здесь женщина, ребята. Здесь ведьма. Ох, как ей познаний в магии новых хочется. Ох, как, знаете, как вот пить путнику в пустыне, с вас хочется содрать. Да, ребят, здесь в рабочих моментах человека ожидает борьба, состязание, доказывание чего-то. Я же сказала, вечно в борьбе. Человек тупо свою жизнь тратит на бессмысленную борьбу, что-то кому-то доказывая. Видимо, комплексов много. Человек так и не научился не любить себя, не знать себе цену, а просто вот за счет этих войн пытается доказать, что он чего-то достоит.
фортуны хочется, особенно в знаниях магических. Ой, как хочется этой фортуны, ухватиться за нее. Идеи ищет, как бы найти путь к этой фортуне. А знания-то приостанавливаются. И понимаете, вот карты, казалось бы, ну, классные, да? Классные карты. За исключением деталей. Но здесь идет такой фон, знаете, человек осознанно закрывает глаза на какую-то проблему, где он проебал, не хочет признавать своих ошибок и, знаете, как отнекивается, а ладно, проехали. И вот если он вот это вот все будет делать, да, двигаться в этом направлении, и вот, короче, переключился на другое, понимаете, вот переключился на другое, а, ну, там же, извините меня, где насрано, да не убрал же, ты же не убрал. Может быть, так хочет уйти от вот этих переживаний за предательство короля Кубкового, да, который там поднасрал барыне. Так, и что ее ждет по итогу вот этих ее коллабораций? Почему-то хочется это слово сказать. У меня что сегодня? День знаний словаря Даля, блин. Ага, не зря мне это слово пришло. Глядите, человек, если бы, вот в лучшем случае, да, ваш недоброжелатель будет искать себе... Искать, знаете, как людей своих вибраций, с помощью которых они там будут вместе магией заниматься, что-то изучать, да, как-то вот идти к этому. Но если бы здесь выпали эти карты, было бы это так. Здесь, знаете, здесь больше идет как поиск жертвы, с кого бы стянуть себе фортуну и получить эти знания. Да, здесь человек мнит себя идолом, что я такой замечательный, крутой и лучше всех. И предательство его ожидает. И на итог предательства, ребят. Вот так вот. Здесь, знаете как, здесь не только за вас высшие силы дают нахлобучку этому человеку. Он много кем попользовался и много кому поделал пакости. Ух ты, ему еще и закрывают путь на кладбище, то есть на кладбище работать не сможет. Будет приходить, делать те же ритуалы, которые всегда работали, и получать абсолютно противоположное действие. Помощи не будет оттуда. Пока не покается, пока не выйдет из зависимости, из-за своей надменности. Ой, ну короче, корону высшие силы будут сдвигать по полной программе. Вот так вот по вашему недоброжелателю первый вариант. Надеюсь, вот в деталях все уже мы рассмотрели. Надеюсь, вам понравилось. Сейчас хочу поглядеть, знаете, опа, само выпало, да? Умеренность, вторая умеренность. Но здесь баланс человек теряет, да, внутренний. Здесь, знаете, человек вот много шумит, а по факту ноль.
Ничего в жизни не происходит толкового, понимаете? Много шума из ничего. Может рассказывать, что у него все прекрасно, хорошо, но на самом деле нет. Еще здесь ангелы его предупреждают, знаете, как трубят о том, что бип-бип. Аккуратнее, аккуратнее. Будь внимательнее. Так. А за вами? Два пажа кубков еще на одну сторону. Интересно так. Ребят, здесь вы начинаете, знаете, чем вот эта вся фиготня с вашим недоброжелателем, как классно на вас отразилась. Вы с помощью этого недоброжелателя начали изучать, возможно, магию, возможно, травничество, возможно, начали там с камнями, вот знаете, что-то делать. Медитировать, вообще входить в эти потоки, где нужно себя защищать не только в словесных перепалках, но и магически, да, защищать. Понимание того, что мир не состоит только из материального. Наше пространство, оно многомерно, понимаете? Мы не являемся... То есть наша душа и наше тело это как две разные субстанции, если хотите. Тело это всего лишь сосуд для души, и надо это понимать и осознавать. Станет проще жить, кстати, к слову говоря. Здесь вы как будто вот познаете, понимаете, через этого человека вам хочется больше узнавать, и к вам идет это. Вот, да, вы в начале обучения, может, курсы какие-то будут там. Ну, интересно так, понимаете, вот сова, вы знания получаете. Вы получаете знания. Еще смотрите на знаки, 4 шестерки, где будете встречать, будьте внимательны. Вот хочется это, я смотрела на вашего недоброжелателя, да, это на вас. И вот хочется вот третью карту достать, и не могу понять, вот, ну, за что она должна отвечать, или на какой вопрос. Вообще не знаю, ну ладно, давайте достану. Вот то, что между вами, что ли. Я поняла. Смотрите, благодаря этому человеку, этому недоброжелателю, вы учитесь через медитации овладевать умением телепортироваться. То есть это работа по менталу, знаете, как, ну, кто в теме, тот, короче, поймет меня. Вот, и вы обучаете вашего недоброжелателя этому. То есть в этом поприще тренироваться, а он вас обучает. Вот что, вот для чего вы друг другу даны, вот для чего эта карта была. То есть у вас связь есть. У ваших, ваши две души просто заключили контракт определенный, да, перед воплощением. И вот для чего этот контракт. Не для того, чтобы меряться яйцами, понимаете, а вот овладеть знаниями, сделать выводы. Через вас этому человеку высшие силы, как бы намекают о его проебах, да, и говорят, тормози, вот прислушайся, посмотри, что есть реально правдивое мнение, кроме твоего. А вас этот человек обучает, дает вам тягу к новым знаниям, вот в магии, вот в этом все, в познании себя, да. И если бы правильно каждый из вас проходил вот эти договора, вы бы научились вместе сотрудничать, и в идеале вы бы здесь, много каких вещей сделали на ментале для других людей, если бы в сотрудничестве работали. Но знаете, это если бы до кобы до во рту росли грибы.
Ну, во всяком случае, вы теперь понимаете, для чего вам эта ситуация была дана. Да, и смотрите, карта, ну, пошатнулась, думаю, видно вам на записи. Здесь, понимаете, карта говорит о том, что нужно уметь держать баланс. И вот этот вот демон, он примиряет друзей и врагов. Вы с этим человеком могли ссориться, потом, ну, не общаться, потом снова общаться, опять не общаться. Вот такие вот качели. Тут нужно для себя сделать выводы, для чего вам дан человек, идти вот в это обучение, выполнять свою часть договора, поняли? Выполнять. И если с человеком с этим, ну, нельзя никак там, ну, добиться общего понимания, это уже его проблемы, пусть будут. А вы выполните свою часть договора и получите еще больше, ну, плюшек от Вселенной. Вот так вот, белые камушки, вот такой вот был для вас расклад. Очень тоже мне интересно было посмотреть, очень так. Я же сказала, сегодня у меня отличное настроение и расклад, соответственно, вот как-то вот интересный получается. Такой насыщенный. Пишите ваши комментарии, что как у вас проигрывается, либо нет. Вообще хоть что-нибудь пишите, давайте мне обратную связь. Вот, и ну что, первый вариант. Желаю вам добра этого мира. Пока-пока.